Привет, привет, дорогие мои. Ну, наш эксперимент с Катей по посадке этих закончился тем, Кате свои там повырастали. Не знаю, какие говорят, что все красные. У меня вот выросли такие разные. Выросли вот желтые одного типа, красные одного типа и другого типа. Мелкие вот такие и вот такие. Вот это были такие вот мелкие. Вот такие были у меня хризантемы. Я посадила в горшок, Катя посадила. Привет, Лола. А где Лола? А где Лола наша? Это не Лола. Лола! А где Лола? Вы вдвоем есть, а Лола где шатается? Лола! Уже опять. Ой, как мне эти собаки бродячие надоели. Каждый раз переживаешь за этого кота, чтобы его никто... Он, Лола, идет, чтобы его никто не обидел. Лола, где ты шлялась? Короче, чтобы его никто не обидел. Ой. Так, надо полить. Сейчас я принесу бутылку с водой, полью их. Вот такое вот выросло чудо. Вот такие искорки и вот такие вот гусеньки. Я их полью, я потом соберу семена. На следующий год посажу свои уже. Вот они отцветут, надо собрать семена и посадить. Ну, как-то так. Ну, чего я снимаю видео. Тут петрушечка какая-то повлазила. Снимаю видео. Вот эту надо вырубить крапиву, которая мне все лето жить не давала. И я ее никак не вырублю. Выкопать и выкинуть ее надо. Я из-за хурмы. Кто знает, что это за хурма, или корчевать ее, или что с ней делать. Специально ее не рвала. Вот она мягенькая. Для того, чтобы вам показать. Видите, какая она мелкая. Чего она такая? Или она первый год. Ну, пусть она как обыкновенная хурма. С семечками. Как королек. Вязкая. Надо ее положить, наверное, в этот. Попробовать в холодильник. Даже не знаю, что с ней делать. Видите, какая она. Или она в этот вот мужчинами не крупную, но не такую мелкую. Он мне давал такой королек средний. И вот на ней вот такой. Она последняя. Это спело вкусно. Это без косточки. Пусть растет, наверное. Это я вам по тому поводу, что с ней делать. Не, вкусно. Мелко. Мочу так. Где тут она? Тут совсем маленькая. Тут, наверное, попадали. А, вот еще. Вот, видите, какая она. Наверное, пусть растет. Одна без косточки. Одна была с косточкой. Может, она действительно, когда подрастет, тут я ее обрезать надо. А, обломаю. Вот это все срежется внизу. Я ее оставлю только наверху, ни хрена оно не надо внизу, что там было. Толку от нее. От нижних этих веток. Ну, осень. Что вы хотите? Осень. Ну, в общем, так. Это я хотела вам показать. Ой, хочу еще показать свою розу. Видите, какая чудесная роза. Цветет, цветет и цветет. И вон сколько бутонов. Вон. Роза, конечно, у меня просто замечательная. Это не прекращает цвести. Вот такая она большая, разрослась. Я же говорю, был год, когда она хотела исчезнуть, когда она хотела пропасть. Вы же не забывайте, сегодня 2 ноября. Смотрите, 2 ноября я без рукавки. Вот такое у нас небо.
солнце, тепло. И цветут розы. Пройдет месяц, и наступит зима. Месяц. Слушайте, даже не верится, не понимаю. Понимаете, пройдет месяц, наступит зима. А у нас вот так цветут розы. Вот такие вот бутоны. Вот как-то так. Ничего я тут не убираю. Тут у меня клубника, пусть она... Я это все сброшу для того, чтобы клубника была услана, видите? Это все перегниет, и уберу я это весной. Вот так надо убрать эту траву, чтобы Валя мне опять куст крыжовника не кончила. Валя сорвала, ну вот тут 2 кустика крыжовника зато выросло. Ну вот такие вот цветы. Вот это все, что хотела вам показать. В Херсоне осень. Миндаль стоит не осыпанный, инжир стоит не осыпанный, анжир уже вырос. Тоже попрошу Андрюшу, наверное, или сама спилить нужно эти. Вот эти ветки миндаля все попиляю. Они не нужны, которые вот инжир там забивают. Я хочу инжир, чтобы у меня был. Он вырос большой. Я думаю, на следующий год, на весну, он уже будет. Освобожусь и обязательно это сделаю. Ну, а сейчас я иду перебрасывать дрова и еду за сухарями. Мне парень прислал сухари, я еду на почту за сухарями. Все, пока. Всего вам доброго, до свидания. Пока-пока. С приветом из Херсона, с приветом.